Спочатку. Всім доброго. На новому місці у Юри Вовчука. Так, всім привіт. Всім доброго здоров'я. Скільки цих місць ще буде, не знати. Дай Бог, дай Бог не буде більше нових. Хотілося б більше не змінювати місця. Да. Я, я розумію, як щось до чого. там я вот у подпоровую, сбойные там были, а теперь ну, подпоровую. Да, тут, это какие-то для, для что такие маленькие, я думаю, Это у меня этот козел ну, строительный. Ага. Я его вообще. Ты его, короче, срубил да. с него голубятица. дому привез был, а теперь я хочу его ну, сделать ну, вот так вот побольше. Расширить, да? Сюда поперекидывать. Ну, ага, я, не могу ага. попоровать. Я не хочу, даже руки у меня не... Ну, нет. там, вот, там ты поруешься. Ну так. Да, да. Чай или кофе? Этих я сюда скидываю, вот, та, я что, Можно и каву, можно и чай. Тех, вот, тех я что скидываю... Вот, шо, вот тут, да? да М -м -м. Ну, мало тоже места им Ну, да, тут вон и конечно, тут, да... Во-первых, что она узенькая, им мало. туда не засираются. Ага. Ну, я же говорю, даже кто внизу сидит, на них сервит, да, то, Да, немножко еще по это самое, пока погодки поработаю, а потом сделаю. Ну ты тут и так молодец, да уже сколько тут набудувал, да, да, да. Р, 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 тут Кроме голубятин же он, фундамент надо было, он сделал. Подливал, заряд. да? Угу. Да. Повыкрашивал, там фундамент делал Ты что, тут, Обживаешься тут зайти нельзя было, ходом. все в деревьях было за. Ну. Ага. Я думаю, много кто ну, кто я видел, как ты показываешь. Вот, да. Ну, можно про то что хочешь, то и делай. Угу. Сестра говорит, а на что ты делаешь? Что же наша общая? Угу. Ну я же не могу, ну, пока живу здесь, надо что-то делать. Надо... Мне. Буду где-то на другом, там буду, ну, уже будет видно. Сейчас пока я ж не знаю. Один процент есть вернуться? Ну, навряд ли. Mm. То ж тоже он для машини. Ну, будемо будемо надеяться. Ангарчик Со, якийсь. Да? Ну конечно, виході, машина кожен день мокрая. Конденсат mm -hmm. это утром демонся. Ну так, да, а зараз це ж, ну, а це пройшла вже зима, то сніг. Добре, що снігу дуже а ну, не було, так. Ну, сніга виходиш, а ну, мокра, Угу. Mm -hmm. Господар тут серйозний. Охоронець. Такий був. Так та ладно. Так дивишся, що Да. А я сидим. Давайте открываем, кидаю. Переходимо до голуби. Ну тих я вчера чуть-чуть покормил. Они, ну, можно по руководить ими. Більше управляємо, да, такие керовані. Це новий голобник, да, да, да. це ти ну, побудував вже спеціально вже тут да, будував. Вітрюган сьогодні добрячий, але, да, але нема. Ми давно збирались, давно збиралися, а потім тиждень у нас це, то це, ярмарки це, підуть. Це педикова я покупав на, Це цей. його? Ага. Це я трохи там перепаровую. Барон хороший. А, такие барончики. Это и жрябы, да? Да они порованы. Я в том году а, с переездами голубят толком не взял. Это голубь гены кабанца подарил мне. Его, это вот тот, что обрезанный был? Генчику да. да. Дó, а, это Самый он, красивый голубь. Генка, да. да. привет тебе. А Дорога, моя Дорогой. вот голубочка такая. Чайкуны. А что голубята под них? А я толком с переездами не так не это самое, да. да. Это вот голубочка такая. Все ну, ветер их закручивает. Ага, и сразу душа это парова, не теж? Да, но они сейчас тут <ривот> попаровались, а блин. А что, еще на яйца не даешь седать? Да <ривот> он мой месяц. Он несут где попало. Ну еще не так вот, чтобы системно наседают, да, еще? Ой, надо делать закрывачки. Дома все закрывалось. Их там же, тут полно. Что? Все надо делать. Я посмотрю. Короче, не... руки не доходят, С не встыгаешься. Сохранить все, да? я сохранил. Ну вот это у меня руки опускают, чтобы попаровать. Как это... Объем, да. Ну тогда стики тут все, штук. Надо еще делать голубят. Ну, та, я не знаю, вот мои старые эти. Ну они легенькие. Машочек у них такой. Ну, ветер. Ну, это же... да. А это сильнее за плиту? Да, это сильнее. Ну, это не... ну, ветер был бы меньше, но мне даже можно было по их, чтобы посмотреть. Вот. Такие а вот вот это этот бы же каких-то... желторябых повыводил. Да они сами вывелись. У меня как-то желудок... А Червоны, да? Вышел. Да. Желтые, ну как-то не ко двору. Красивые, я не мог толком красивые. взять. Да, что -то что -то плюнул, посмотри, были красивей, покупатели, продал. А потом э, они мне красные понадавали, желтых опять я начал да, разводить. На красный, да? Ну, ветер здоровый. Еще и туда балка. А там Красивый был выбран ветер. у него. Ага, он, он так он ехал, чтобы такие а прям... видно, Витер. А, а скрыл, тут проехал. Дать вот а ну, Микола, не дне, что ж не летал. Мне говорят, не вот, нема витру, Тут я приедешь, у меня всегда о, так, А, в поле, да, у да. Слава, что да. Вот Ну, видишь, галаши да. те еще. Ага. А, о, у меня их много, когда-то лет 15 было. Цыгане их поразбирали, но. Вот это один остался. Да, да не надо подкидать, потому что ветер, блядь. Ну, нахуя. Ну, ну да, да можешь не кидать. Дивись сам, богу. Богу. Щоб ми тут не это не наробили справ. Нет, это такой будет упирать. Цього підкидав. Діло в том, На это да, ураган. Так, ураган. Голубочка жовтенька. Я дивився, 4-5, пориви 9-10. Думаю. Якщо там інколи буде пориви, не страшно, ага. Ну вони даже подсырпаченные, ну то не, ну, не гнатые еще. Не раскрывает. Ветер большой, да? Угу. А это уже желтые с кофейными помесь. Ух ты! Лимонный. Так ти толком не розумієш, чи будеш взагалі щось брати в цьому сезоні, да? так? Ну, щось з когось хоч, да? ще... так? А, ж... а, ну ще будеш, ще будеш додавати голубятін, так? Ту розшириш, ну, так, да, <глуш> лишнє. Бо я сюди вже некоторих кинув і казюлі, чорненьких, ну. А полочки ти тут не хочеш додавати, так? Просто гніздо додати тут. Хоть посеред а ну и не пролет. Их, э, 25 пар? 50 будет. Пар? Да, 50 О, пар. Ни хера а их, э, не 50, а 150, наверное. М -м -м -м. Чернильный. Блядь. Это вот я забирал, товарищ, уезжал Дайкун. Ну у меня много его таких вот чернильных. Это голубочка. Это я ее сказю здесь породу. Вот этим вот. А что ну все надо, вот кидал его, он знаешь, по всему небу. Вправо, влево, как уто вот, блин. А ну, потом ветерок стоял. мой был, я его как накидывал, он как зацепился крылом, как начал работать, о, думаю. это дельтаплан. Здоровый. Хвосты им не рвал, не до этого было, блин. Угу. А так, ты до чего завтра вырывал, да? Ну, по осени всегда ж вырывал, они тогда красивые, mm -hmm. а. Не до этого Такие mm -hmm. Вот старые, богатые мои. Ну, у меня были разного плана, чуть больше такие, знаешь, большие, а это мелкие, это крупноватые. Я да их наметил бы их до хрена. Угороджение такие зробил. Ну, Я тебе говорил, что кинулся сивый голубок нету, а голубов сивых много. Да, вот этот голубь 2-2 у меня, он там у меня летал на поляне все время. Вот это я в Педе купил под него. Вот это Педе пляскает. это вот под него он такой. Красивый голубь, я... не жалею, он крылой. Он не подселевается, просто. Юра, а тут еще кто-то стримает? Ого, там дальше, 500 метров от меня. А, Валерин Кузы. Ну, с первого мастера, ну, да, белые. Валерин. Не надо его накрывать, не надо его накрывать. Блин, то ждует? Протри и все. Вот, видишь, какие павлины. Ну, раз я разъявил, так хорошо так, эти правда не все, просто этим голубям надо больше время уделять. Ну, я не буду своих хвалить. У Гена кабанец рядом жил, голуби так одно но однотонные как бы, одного плана были. Они мне улетали по три, по пять часов не вот На, не раз больше, три, я не через три дня там. прилетали домой. Да, те, что попроще с ними, ну как, кинул он раз и полетел. А с этими не полетел, его надо еще нести, еще погоду подгадать, разогнать, тогда ему уже легче. Ну, а когда тихо, он вот так будет, право, лево. А когда в ветерок он хапанул, он крыло размял, все, Поставил. Были у меня много, было горобчиных, кофейных белокостных. Видишь, ага, ага. веер, блин, ну оно ж в руках Вон, пополомались как. А это вот голубочка. Это позапрошлого года, по-моему, она. Осталась одна. Вот это я сейчас так подпорол ее. это вот еще не линия это поздняча. Голубок. Есть голубочка у тебя, Коля? <клыш> Хочешь, возьми. А? Ну, вы линии там вообще шикарный а вот. аппарат вот. да вот видишь какие А тише было. Ну. конечно, он же красоту показывает. ну, надо для селекции, надо, чтобы ну, упростить всегда голуба можно. Сделать с него, чтоб рабочего голуба. Ну. ну а что? вот с простого да, красоты, я, я, не все говорю. Говорю. я всем говорю, У, у Леона голуби маленькие. У Вовчука голуби здоровые. Человек держит для селекции, продать. Ну, вот видишь, серастасивая такая порода. Ну. Каждый держит за свое... Ковтнея не помнит. да. Вот, голубя, надо, вот, cau... вот голубь Дима Кабанец когда-то бегал по посадкам, спасал okay. его yeah. на акации еще На, на поляне там у меня летал. Порыв где Тысячи долларов, блядь. я нормально. ой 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 Очень красивый голубь, Ну я же на поляне, на поляне у меня не слазил с неба выходные где Вовчука, Барабаша, блядь, только там, блядь. Вроде... Да? <laughs> да. А Юра Молоша, да? Да. Пацан, пацан мне там писали были, когда-то снимал, что сиварябы должны быть ну, черные концы. Ну, а -а -а. это ж у меня разные есть. Есть, И, а? Под чайку, есть, ну, такие, ну. Мураголовые смоляные, то бывает белые. так я наоборот люблю мураголовых, чтобы они пестратые были. Вот в голубом небе ты накинь его. У него переливается, когда солнце, блин. А когда он чернокрылый, ну нет той, той красоты. Да, как эстетический продать его, как люди. вот, я Выставочные. А для себя мне наоборот нравится. я взагалі вот такие, если да, честно, комментарии вот такие, когда мне тоже пишут, вот, должно быть так. Кто это сказал, Дура, я не понимаю. Почему должно быть так? Они тут они ага. напишут. О, тоже племенной такой. Ну, не а кровей у тебя не залишилось, Микол? Серый старый один остался. А, и, и Юра, гуляем. Выживай сильнее, да? Да, выживаете Спасибо, Рябым, такая светлая удалась. А те полетали, ребята. И летели, І з другого села прилітали. Тут, тут там головів. Просто люди правильно кажуть. Бели того волка, на те ума. Діма, ну давай, ми Гені Кабанцю, привіт передаємо. Гене. Твоє здоров'я. Генки, Дімки, Вітарки. Всім за здоров'я. Всім всім кави і чаю. Всім, хто. Дітка там уже молодих як і он. Ось підбираю, підбиваю пару таких от. одеска боких. Ну, она такая сильно накрученная. А это дайкуна, она так, он голуб такой попроще. Виталька, заказываю голубенка, блядь, краснорябова. Чуешь? Будешь смотреть краснорябова голубенка. Димка, а тебе сила бокую. Голубочку подбери мне красивую. Сегодня, кстати, у Полтавии вышло. Сидимка, чиенка, что там вы. Не масный голубь, он серорябый, ну декоринная мазь, да? А это Абрам мне дарил по полете красивейший голубь. Ну, ну сейчас же Буран он не покажет. Мы, ого, мы у Сани были, в Сергики, не было, отсюда приехали на факи вообще. Да? Надо им сюда Друга. ехать. У кого ветра нет, то Друга. перебираться сюда. Мы специально Друга. подбираем погоду, чтобы погано было. Або без ветра, або с Вечер. Юра, открой их нахуй, не надо пускать. Ну зачем, голуба принесешь нахуй. Коля, богатые голубки есть тебе? тебя? Голубки? Голубки, да. Друга. Вот голуб под самой лучшей пары, блин. Слепой на глаз. Еще не линия вообще. Ни хвостом, ни крылом.